Я дважды пробуждался этой ночью и брел к окну. И фонари в окне, обрывок фразы, сказанной во сне, сводя на нет, подобно многоточию, не приносили утешения мне. Ты снилась мне беременной. И вот, проживший столько лет с тобой в разлуке, я чувствовал вину свою, и руки, ощупывая радостно живот, на практике нашаривали брюки и выключатель. И, бредя к окну, я знал, что оставлял тебя одну там, в темноте, во сне, где терпеливо ждала ты и не ставила в вину, когда я возвращался, перерыва умышленного. Ибо в темноте живет все то, что сорвалось при свете. Там мы женаты, венчаны, мы те двуспинные чудовища, и дети лишь оправдание нашей наготе. В какую-нибудь будущую ночь ты вновь придешь усталая, худая, и я увижу сына или дочь, еще никак не названных. Тогда я не дернусь к выключателю и прочь руки не протяну уже. Не вправе оставить вас в том царстве теней, безмолвных перед изгородью дней, впадающих в зависимость от яви с моей недосягаемостью в ней.